Всем привет! Вот хочу показать свой вайпер, вернее мотор. Ему уже 10 лет. Но вот на днях что-то с ним случилось. Начал он тарабанить. Думаю, наверное, распредвалу кандык пришел. Ну, завтра будем разбирать, смотреть. Распредвал выписал. Ну, так больше нечего сказать. Что с ним происходит? Распредвал целый, втулка новая. Скорее всего, наверное, полетел подшипник на распредвале. Будем завтра смотреть. Ладно, всем пока.